Канада – это страна невероятной природы, где величественные горы, густые леса и обширные озера создают уникальный ландшафт. Летние деньки здесь полны жизни. Животные, такие как медведи, олени и лоси, витают в своих средах обитания. Зимой Канада превращается в сказочное царство, где снежные пейзажи и ледяные водопады создают невероятные сцены. На восточном побережье Канады живописные пляжи и уникальные экосистемы встречаются с мощными океанскими волнами. Каждый регион Канады предлагает свои великолепные природные чудеса, которые стоит увидеть собственными глазами.